Всем привет, с вами снова я. И у нас очень-очень сильный дождь. Ну, не такой сильный, но гроза уже есть. И да, я сломал свои наушники. Один наушник играет, второй нет. Я не понимаю, с чем это связано. Вообще жесть. Угу. Я не знаю, что мне сделать. Я их дорого купил вообще, блин. На свое бабло это вообще реально или нет? Это вот как это понимать, блин? Им даже нет там месяца, им всего лишь есть 2 недели, ну или меньше вообще. Смотрите, у нас тучи какие вообще, жесть. Ну тут не видно, тут деревья. Я сейчас направляюсь на дополнительный английский язык. Прислушайтесь. На дополнительный английский язык, да. У меня новые клёвые кроссы. Да. Обожаю. Люблю. У нас тупо уже тут все затоплено. Не знаю, сколько дождь идет. Где-то всего минут 5. Мой телефон уже весь намок. Вообще. Я не знаю, что мне еще делать, если он вообще сдохнет потом от этого. Ну ладно. Этому не видать. Мне до английского еще, ну, куча времени. Я сильно рано вышел. Это все ради того, чтобы для вас записать видео. И мои белые кроссовки уже не белые. Черт. Купили только вчера. Ну, ё-моё. Когда приду домой, буду их мыть. Потому что я люблю, когда у меня все чисто. Особенно, если это белое. Да, наушники были прикольные, они такие расстегивались за замок. Вообще, у меня еще новый рюкзак, он тоже прикольный. Вы его так не увидите. Вот он, новый рюкзак. А что у меня еще новое? Джинсики. Нет, они не новые, просто их не носил уже давно. Да. Я не знаю, что мне еще сказать. Просто вон тучи, они вообще все тут заполонили. Тупо я не понимаю, как тут еще можно гулять в такую погоду. Решил прогуляться. Да. Я вообще ничего не понимаю. Там светит солнышко, там туча. Это что за наркомания вообще? Я не понимаю. Мои наушники точно уже сдохнут. Им уже ничего не светит. Буду покупать новые. Да. Бывает. Хопа. Видите, да? Белые были. Они белыми не остались. Они стали очень-очень грязными. Потом буду их мыть, да, потому что сейчас тупо у меня времени нет тратить на всякую фигню, да. Я больше не знаю, что мне сказать. Да. Привет. Да, я чуть-чуть тоже изменился, у меня голос ломается, меня это радует, не знаю почему. Я не знаю, что мне правда еще сказать, так что всем пока. С вами был я, Макс Флэк. Подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока.